Всем привет! Вы находитесь на канале Радости частного дома, и сегодня я вам хочу показать, как можно обработать лук семейка. Его еще называют семейный или лук-шалот. И сейчас я вам покажу один из хороших способов, как этот лук обработать перед посадкой. Для начала его необходимо хорошенько очистить. Отдираем от корня вот эту твердую часть. Если у нас лишняя шелуха, тоже ее убираем. Хвостик можно просто срезать ножницами или оторвать с помощью рук. Лук я хорошенько перебрал, который был гнилой, я просто-напросто его выкинул, толку от него все равно не будет. И теперь нам необходима банка с водой. Здесь у меня литровая банка и пол-литра воды. Высыпаем сюда весь лук и теперь даем ему просто постоять в воде ровно 1 час. Это делается для того, чтобы лук впитал в себя влагу перед обработкой. Прошел у меня 1 час, и теперь я эту воду сливаю. Теперь мне понадобилась опять же литровая банка. Налил я сюда воду и буду использовать я сегодня для обработки лука соль. На 1 литр воды мне понадобилось пол столовой ложки соли, простой обыкновенной йодированной. Можно использовать морскую, если хотите. И теперь полностью растворяем эту соль в воде. Половину воды я слил, потому что иначе у меня лук не влезет сюда. И теперь высыпаем сюда весь лук. И буду я его держать в соленой воде ровно 2 часа. Соленая вода у нас выступает в качестве обеззараживающего средства. Прошло у меня ровно 2 часа, и теперь необходимо эту воду соленую слить и промыть раза 3-4 лук в простой воде. Последний этап перед посадкой лука. В 2-литровую банку я налил литр теплой воды градусов 50 и буду я использовать деготь березовый. Это отличное средство, отпугивающее луковую муху на начальном этапе. Добавляю я на литр воды 1 столовую ложку и хорошенько, тщательно постараюсь это все размешать. Все я размешал, и теперь высыпаем сюда лук. И в этом растворе я продержу лук ровно 30 минут. Обязательно накрываем банку крышкой, потому что запах невыносимый просто-напросто. Прошло у меня ровно 30 минут. Вот так вот выглядит мой лук. Все, что у нас не растворилось в воде, просто-напросто прилипло к луку. И теперь необходимо эту воду слить. Но сливать воду я вам рекомендую, допустим, под черную смородину. Очень хорошее средство, отпугивает муравьев. Перешли мы ко мне в огород. И теперь производим посадку уже обработанного лука семейки. Расстояние между луковицами я держу 15 сантиметров по ряду. И междурядье я тоже держу 15 сантиметров. И вот таким вот образом я произвожу посадку лука. Просто-напросто втыкаю в землю головку лука. После того, как мы посадили лук, необходимо обязательно пролить его водой. Лук очень любит воду, поэтому поливайте почаще. Желаю вам всем больших и хороших урожаев. Подписывайтесь на мой канал, ставьте палец вверх. Всем пока-пока.